допустим, на 5000 можно не собирать собрание. Так, вот если указано 250 тысяч, то на 100 тысяч тоже можно не собирать собрание. Это в рамках кошторису, ну, идет просто одно. Если договор, допустим, больше 250 тысяч, нужно собрать собрание. Але це гроші на незаплановані витрати, що раптово виходять. Плани будуть заплановані. Да, но это и все. Пожалуйста, тише. Алла, пожалуйста, потише. То есть, смотрите, допустим, пример. Тихо! Правильно. Смотрите, пример, допустим, у нас в кошторисе заложено на какое-то, ну, на что-то, да, на какие-то расходы, допустим, 300 тысяч. Ну, какой, например, мы запланировали там 300 ремонтировать или что-то закупить, допустим, 300 тысяч, да, оно заложено в кошторисе. Мы, ну, то есть собрание проголосовало, утвердило этот кошторис. Но перед тем, так, ну, потом правление занимается этими договорами, находит, допустим, какого-то юрлицо, которое будет это исполнять за 300 тысяч, берет у него договор, но этот договор нельзя просто так подписать и заключить. Нужно собрать собрание, огласить условия этого договора, чтобы если все согласны с ним, то ну, больше 50% если согласны, то только после этого он заключается. То есть вот смысл этой суммы. Договора на меньшую сумму заключаются в порядке, если они вложены в смету, они заключаются в рамках сметы. А если больше этой суммы, то нужно собирать для того, чтобы утвердить, здесь написано умов. А можно по поводу листов? Вот я бы хотела интересно, вот делает хозяин ремонт, плиту с подоконника вынимает, в лифт грузает, лифт ломает и все. Значит, нужно смотреть, что делает ремонт. Почему я похоже говорю? Давайте договоримся. Вам изложат это. Мы пригласили даже специалистов в области ЖКХ. Мы все ваши вопросы услышим и ответим. Абсолютно. Сейчас, пожалуйста, характеристика устава. Непосредственно по уставу можете задать сейчас вопрос. Это я напоминаю. Решение по поводу этого пункта 250 тысяч. Если мы сейчас примем решение привлекать обслуживающие организации, есть примерно представление, на какую сумму вы с ней, с этой подъем пока Пока ведется еще обсуждение, еще нет конкретных цен, таких, на которые сейчас можно